Жила-была одна очень бедная семья. Муж был очень бедным. Однажды вечером жена попросила мужа купить ей расческу, чтобы расчесать ее длинные волосы, чтобы быть красивой для своего мужа. Но муж с горечью и сожалением ответил, что у него нет денег и возможность купить ей расческу, добавив, что у него часы без ремешка и уже давно он не может купить эти самые ремешки на часы. Жена улыбнулась мужу и не стала спорить. Но на следующий день муж после работы пошел на рынок, продал очень дешево свои любимые часы, купил жене расческу и пошел домой. Когда он пришел домой с расческой для своей любимой жены, то увидел, что жена укоротила волосы, подстригла, продала волосы и купила ремешки на часы мужа. Муж и жена посмотрели друг на друга со слезами на глазах. И слезы были не потому, что расческа и ремешки стали не нужны, а потому что они такие ебаные нищеброды, они повесились с горя нахуй не будь долбоебом, ставь лайк, пиши комментарий и подписывайся на канал.